иностранных СМИ недавно опубликовали сведения, что уже скоро компания Nissan запустит заряженные версии модели Qashqai Nismo. Обновленное поколение Nismo и хэтчбэк Pulsar в скором будущем оснастят 1,8-литровым турбомотором с отдачей 270 лошадиных сил. Датой выпуска для этих двух моделей можно считать с 2015 года. Единственная разница – Qashqai Nismo презентует в первой половине этого года, а Pulsar во второй. Стоит напомнить, что премьера Nissan Qashqai состоялась в 2013 году, а с мая 2014 года этот автомобиль появился на российских автосалонах.